Alright. I did all three of these things without knowing it. Yet. You're increasing my stress level. Alright, I'm gonna say it slow. No, just say it. I did all three of these things without knowing. Я делал все эти три вещи, не зная об этом. See, if I did that to Naria, she'd refuse to work with me ever again. That's a compliment. It is a compliment. Thank you. Alright. Number one symptom of stress-related anxiety is denial. Первый симптом тревоги, вызванной стрессом, это отрицание. Because if I tell you that I am under stress, потому что если я вам скажу, что у меня стресс какой-то сейчас, to me it sounds like I'm weak. Для меня это звучит все как слабость, как будто человек слабый. I can't handle my responsibilities. И я не могу просто, если у меня стресс, то я думаю, что я просто не могу нести свою ответственность. That's what I hear when I say that I'm under stress. Вот что я слышу, когда говорю, что у меня стресс. A man is supposed to be tough. Потому что мужчина должен быть сильным. Especially if you're in this business. Особенно если он в этом бизнесе, он должен быть сильным. That's what I thought. It's not true. Я так думал, это неправда на самом деле. Alright, the second symptom is procrastination. Это промедление. Don't do nothing about the problem. Ничего не делать с проблемой. I knew I was under stress. Я знаю, что у меня стресс. I was in denial. У меня отрицание. Я в отрицании. But when I knew that I was under stress, it'll go away. Но я понимаю, что у меня стресс, и думаю, да, он пройдет. You know, I use that AA slogan, this too shall pass. Я использую известное выражение в AA, и это пройдет. I just won't deal with it. Я просто не хочу с этим связываться. Because I don't want to look bad. Потому что я не хочу выглядеть плохо. Yeah. And the third one was confusion. И третье — это смущение. I'm aware that I have the stress. Знаю, что у меня стресс. I don't want to do anything about it. Ничего не хочу с этим делать. And I don't know what to do about it. И я просто не знаю, что с этим делать. Смущение. Не знаю, что с этим делать. Это четвертое. Это третье. Now all of this was going on. And the whole time I'm being told what I need to do about it. Все это со мной происходило, и все время мне говорили, что мне нужно с этим делать. But I'm not listening. Но я не слушал. Okay? 'Cause I'm in denial. Потому что я в отрицании. I'm in procrastination. Потому что я медлю. And even though the answer is right in front of me, даже если ответ стоит прямо передо мной, I'm like, well, what do I do? Такой, что мне делать? I can't. Do what you're telling я me просто do. Не могу сделать то, что мне говорите. So I need to do something else. I need to do some action. Нужно предпринять какое-то действие другое, куда-то в другое место направить себя. You know what I was being told to do to relieve my symptoms Знаете, of stress? Знаете, что мне говорили, нужно сделать для того, чтобы избавиться от симптомов стресса? Вас хочу спросить, что бы вы сделали в случае стресса? Молиться. To pray, they say. Call a sponsor. My sponsor was telling me what to do. А мой спонсор мне говорил, Which что Which included prayer. Это включало в себя молитву. Группы. На группу. Meetings. Есть группа пророческая. Okay. Десятый шаг. Вообще. Ten steps. Do the tenth step. Ten step, да. Делай как будто... Ты веришь. Do it as if everything is all right. Fake it till you make it. Read the literature. I didn't do a lot of that. Apply the formula. I didn't do a lot of the reading of the literature. Я не сильно читал литературу.
But the main thing that my sponsor told me to do. Основное, что мой спонсор сказал мне сделать. Sit on your hands. Сядь на свои ладони. And don't do nothing. И ничего не делай какое-то время. Because my decision making was bad. Потому что решение принимать нормальное я не могу. Because how much stress I was under, I could not. У меня много высокий уровень стресса, и правильное решение принять не смогу. So he said you're running around like a squirrel's in your head. Он сказал, у тебя как будто белки там в колесе бегают в голове мысли. He said don't do nothing. Поэтому говорит, ничего не делай. Just don't do nothing. Ничего не делай. Get up in the morning, pray. Проснись с утра, помолись. Then go to an AA meeting. Сходи на группу. And then come home. И домой. And we'll talk later. И потом поговорим. He said, that's all you need to do, right? Вот все, что тебе надо сделать. Now what am I doing? А я что делаю? I'm drinking Red Bulls. Я пью Red Bull. And I'm staying up till 3 and 4 in the morning. До 3-4 часов утра. Я on the internet looking for a job. Лазю в интернете, ищу себе работу. I'm sending off emails to my fiance, who's now my wife, every day. Отсылаю своей невесте, которая теперь моя жена, письма каждый день. I'm arranging for her visa. Договариваюсь за визу для нее. I'm running around like a madman. Как сумасшедший, бегаю, суечусь. I can't sit. Потому что я не могу просто сесть и посидеть спокойно. I can't. Ah, Sasha 2. Sasha 2. Саша 2. Саша 2. 2. Тоже. Так, как их зовут Саша 2? Not 2. Саша 1, Саша 2. 2. That's what I said. You said 2. 2. That ain't what I said. I didn't say that. Thank you. Where you been? Where have you been? I'll start acting as your wife. No, that was her name. No, please don't. That was her name. That was her name last time she was here. Sasha. And then I cannot translate to maybe Sasha can. Sasha for denial. Denial, confusion, procrastination. Alright. So that's the deal. What I needed to sit down, shut up. Мне нужно сесть, задуматься и не думать. That's what I needed to do. Вот все, что мне надо сделать. Anybody in here ever been in that position where that's all they needed to do was just don't do nothing? Кто-то был в такой в таком положении, когда все, что надо было делать, это ничего, просто сесть и успокоиться. Yeah. The rest of you are in the sleep. Лечь поспать, да. I needed to stay off the internet. I needed to stay off the internet. Мне нужно было держаться подальше от интернета. Нужно перестать было пить Red Bull. Now, I я все это для себя оправдывал. I was running, потому что jogging 4 miles a day. Потому что я бегал, пробежки себе делал по 3-4 мили в день. It's looking sharp. И a little bit thinner than не было у меня такого животика, выглядел я очень классно. Working on my tan. What's that? My suntan. Worked on my sun. Laid in the sun. Я следил, чтобы у меня загар был такой, лежал на солнышке. But I'd get to thinking. Но мышление. Thinking what I need to do. Мышление. And there's что я должен сделать. There's 5 words that I should never tell myself. 5 слов, которые мне нельзя говорить самому себе. Что мне надо сделать? What I need to do, что мне нужно сделать? Is fish more often. Or what I need to do, что мне нужно сделать, это чаще ходить на рыбалку. Is make this happen. Or what I need что to мне нужно сделать, это очень постараться, чтобы что-то получилось. Is this thing, whatever, что угодно можно придумать. I should never tell мне myself. Не надо себе так говорить. I should never tell не нужно себе never говорить, что мне что-то нужно сделать. Because I make bad decisions. Потому что never решение я принял все равно плохое. Okay. I have people in my. Say in Russian it's four words.
I'm sorry. Извините. Пожалуйста. Usually in Russian it's 7 words. Обычно в русском 12 words. 12 слов. And they all have five syllables. Вообще-то это 3 слова даже будет. Мне нужно сделать и троеточие. Alright. I don't make good decisions. Remember we were talking about not being able to manage our own lives? Помните, мы говорили о том, что мы не можем управлять собственной жизнью. There's your sign. Вот вам признаки этого. Alright. So how are you going to recognize something that the first symptom of is denial? Как вы можете опознать что-то, если первый признак этого, первый симптом будет отрицание? Как вы можете это опознать за отрицанием? Человек говорит, не то, что нет проблемы, а он не видит. Ты. А я не вижу. Как можешь опознать? Вопрос я же перевожу. За себя. How? А почему тебе не поговорить про Юрия? How do you? Как ты можешь, Лариса? Я. Когда я ложусь спать, when she goes to sleep. And she doesn't want to wake up in the morning because she doesn't want to do anything about the problem. I felt that way this morning. Я сегодня утром так себя чувствовал. You know what I did? Знаете, что я сделал? Get up. Я встал. And I didn't get up. You're here. Но ты же здесь. Это не сегодня. Not today. You're in denial. Paradox. Paradox, you say. Я сама себе говорила, что я никогда с этой проблемой не справлюсь. Я You are just like me. Ты точно такая, как я. It's okay. What do you do when... How do you recognize a symptom... How do you recognize a symptom that the first symptom is denial? Как вы опознаете свой симптом, если начинает первым делом вылазить отрицание? Because denial tells me I don't have a problem. Отрицание же мне будет говорить, что проблемы нету. So how do I recognize как же я эту проблему увижу? That's telling me I don't have a problem. Противоречие. Увижу проблему, которая говорит мне, что ее не существует. Противоречие. Да. Увижу как? А, ну я же сказал. Как? Я поговорю с кем-то, я сам не могу увидеть. Because he himself cannot see. Мне надо кому-то проговорить, что сказать. Да, очень просто, очень просто. It's hard to do. Но это трудно сделать. Because I lay in bed. Потому что я же лежу, в кровати. Yeah. Because I don't have a problem. I don't have a problem. But people around me. Но люди вокруг. Who know what to look for. Которые знают, we're gonna talk about чего what to look. Искать во мне. They can tell. Они могут рассказать. And I have already agreed to do what they say. И я уже согласился делать то, что они говорят. Okay. All that stuff y'all been writing down and talking to your partner about. Все это вы записываете и обсуждаете со своим напарником. That's what they're supposed to be looking for. You're supposed to be looking for something like that. Чего они ищут в вас, присматриваются, а вы ищете в них. It's all kind of making sense, right? Все это имеет смысл, не так ли? Are you in denial? Ну как, вы в отрицании? Да. I love that. Мне это нравится. Нет, я не могу быть в отрицании. He said, I cannot not be in denial. Правильно. Once you understand that, когда вы это поймете, you're really in trouble. Тогда вы действительно, ну, у вас есть неприятность. Вы попали в неприятность. В торбе. Окей. Артем, как ты в торбе? Я в торбе. Я в торбе уже последние 17 лет. Тревога. Whatever I have anxiety about. О чем бы я ни тревожился, what it is. Неважно, что это.
is something, it's whatever it is, I don't trust God. Это значит, что я в этом вопросе не доверяю Богу. No matter what it is. Неважно, что это. If I have anxiety over you, если я тревожусь за тебя, it's because I don't trust God. Потому это значит, я не доверяю Богу. One that put you in this position. Я не доверяю Богу, Богу, который тебя сюда поставил. А тревога и волнение. Да, my question is logic. Я начинаю сомневаться в его логике. But I don't have anxiety about it. Да. Я сомневаюсь в логике Бога, который тебя сюда поставил, но в его, так сказать, произволении и ну, в том, что он сделал то, что хочет, я не сомневаюсь. Before I broke through my denial this summer, до того, как этим летом я прорвался через свое отрицание, I was driving down the road. Я ехал как-то на машине. I was gonna pick up this old man and take him to an AA meeting. Собирался подобрать одного пожилого человека и отвезти на группу AA. Cliff, I've talked about Cliffy. Cliff. Who? Помните? Who gave me the saying about the guy in the bar that stole the cars? Который рассказал мне этот прикол про человека, который воровал машины. Помните, я рассказывал? Alright, I'm on my way to pick up Cliff. Я еду его подобрать, этого Клиффа. And I'm driving down the road. And I'm having a debate. I'm having a debate. И спорю. With God. С Богом. And me and God are arguing. Мы с Богом спорим. And I won. Я выиграл, я победил спор. Он нел. Да. I won. Да, победил. Потому что он нел. But, you know what? Like... Yeah. Like Jacob. But I want. I said, God. Я сказал, Боже. You need to do this, this, and this. Тебе надо сделать вот это, вот это. And not this. А не то, что ты сделал. I said, stop doing that. Перестань вот это делать. You're doing it wrong. Ты же неправильно это делаешь. He said, yeah, I know. Бог сказал, я знаю. Он давно был у врача. How long ago have you been a doctor? He said. Он сказал. He said, yes, I know. I'm doing it wrong. Я знаю, что делаю неправильно. But it's nothing personal. Но ничего личного. It's just what I do. Это просто я так делаю. What could I say? Что я мог на это ответить? Что ехать надо? He said. Он сказал, that's the way it is. Вот так есть. This is what I do. Вот так я делаю. You remember yesterday? Помните вчера? When I blocked those chairs when you were. Когда я мешал тебе пройти там стулья за гараж. How it made you feel? Как ты себя чувствовала? It wasn't anything personal. Ничего личного. It's just what I do. Просто я так делаю. It's the same thing God was telling me. То же самое Бог мне объяснил, когда ехал по дороге. You're right. I shouldn't да, walk. Прав, I shouldn't walk the road. Может, не надо было мне перегораживать дорогу. But that's what I did. Но я так и поступил. Nothing personal. Ничего личного. Это что, уже какое-то оправдание. And I had anxiety. У меня была тревога, я нервничал. Because God made a mistake and admitted. Потому что Бог сделал ошибку и признал это. But he said, what are you going to do? Сказал, ну, а что ты с этим будешь делать? He said, I'm the only God you got. Я вообще-то единственный Бог, который у тебя есть. I had to trust. Мне надо было довериться. I didn't like it. Мне не понравилось то, что I didn't происходит. Want to do it. Я не хотел делать. I wanted him to listen to me. Я хотел, чтобы Бог меня слушал. I wanted him to do things different. Я хотел, чтобы Бог изменил свой образ действий. And he said, no. А он сказал, нет. Можешь его перевести, когда я разговариваю с Богом, это молитва, когда Бог со мной, это when I talk to God, when God talks to me, I need to attend a professional. Congratulations. Поздравляю. Понятно. Надеюсь, что тебе нужно. Now, part of this process, I'm not going to do with y'all. Several of these things I'm not going to do with you. Часть этого процесса я буду с вами проводить, но не все. Кто это? Это его. Привет.
You got a price list? У тебя прайс лист с собой? Где? Прайс лист. Ну его вчера звонит. Да, с собой, но он сейчас приедет еще посмотрит. Надо цены людям сказать срочно. Не то, чтобы прямо срочно. Я на перемене принесу. He'll bring it during the break. Okay. Because while the job wants to review it. Perfect. That will be fun. All right. Part of this process that I'm not going to do with y'all. Часть процесса, который я не буду с вами. It's that whole biopsychosocial. It's a whole biopsychosocial. Полная биопсихосоциальная история употребления наркотиков. Я не буду это проводить с вами. Я не думаю, что нам это нужно. Но приведу вам из Писания строчку. As a man thinks in his heart, so he is. Как человек думает в своем сердце, такой он и есть. И кто-то дословно знает, скажите. Какие мысли в сердце человека, таковы он? Да. Это... Что это? Фалу. Нет, это... Притча. Proverbs 23:7. 23:7. So if you think... You are flawed. If you think you are inadequate, if you think you are stupid, if you think you are a martyr. Hopeless. Если вы думаете, что вы испорченный, неадекватный, глупый, если вы считаете себя мучеником, если вы считаете, что вы беспомощны, well, guess what? If you think то угадайте, that, что я такой... This says you are. То в Библии написано, что вы такой и есть, значит. Можно еще? I know y'all have this book in Russian, and we've talked about this already, The Power of Positive Thinking. Я знаю, что где-то у вас эта книга есть по-русски, и вы знаете, о чем мы говорили, о силе позитивного мышления. And the power of positive thinking makes positive things. Сила позитивного мышления заставляет происходить что-то позитивное в вашей жизни. And the last time I brought this book up, I told y'all there's a power in negative thinking. It makes negative things happen. Когда я привез эту книгу, я вам сказал о том, что есть сила негативного мышления, и она вызывает негативные вещи в жизни. This is what I'm talking about. Вот о чем я говорю. And this is why. И вот почему. That's not something I came up with. Это не что-то, что я выдумал. It's a fact. Это факт. Если вам кажется, что если вы думаете, что вы родились под плохой звездой, bad things are gonna happen. Плохие вещи будут с вами происходить. There's a quote by Shakespeare. Шекспир сказал. It's on my Facebook. Это у меня тоже на моей странице в Фейсбуке написано. Our faults lie not in our stars, but in ourselves. Наши беды лежат не, ну, заключаются не в звездах над нами, а в нас самих. The problem ain't out there. The problem проблема не там, проблема здесь. Now.
Расскажи ему, что еще Шекспир сказал, что если о худшем слышать не хотите вы, то на вас оно обрушится внезапно. Also, he said, Shakespeare said that if you don't want to hear about bad things, they will fall on you. I know what he's saying. There's a saying that I gave y'all. Suddenly. There's a saying that I gave y'all the last time also. If you won't hear the truth, no one can tell you the truth. Я говорил вам, что если вы не можете услышать правду, никто вам ее не скажет. Лучше тогда объективно просто подходить к вещам и реалистично. We need to be realistic, he said. Yeah, but these are all lies. Но это ведь неправда. None of this is true. Это неправда. I mean, you're no different than anybody else. Вы же не отличаетесь, по большому счету, от остальных людей. The number of hairs on your head. Он знает, сколько у тебя волос на голове. And he knows the number of hairs on his head. И знает, сколько волос у него на голове. He knows you have a higher number than he does. Он знает, что у тебя больше волос на голове, чем у него. And when a hair falls off of his head. И когда с его головы падает волос. Both God and Yuri know it. И Бог, и Юра об этом знают. All right. Here's the contract that you have with your partner. Вот контракт, который вы заключаете со своим напарником. Okay. Now this can be with your partner. С напарником. This process is actually done by counselors. И вообще, what I've been doing with y'all is usually a counselor and это процесс, который обычно происходит между консультантом и клиентом. And you can purchase these from Sergey. Вы можете купить это у Сергея, кстати. Book guy. Человека, что книги торгует. Alright, but what it says? В Москве. I, Chip Taylor. Там написано, я Чип Тейлор. Agree to do my assignments and homework. Соглашаюсь с тем, чтобы выполнять свои задания. I will risk making the changes suggested by my counselor. Я буду рисковать делать изменения, которые предлагает мне мой консультант или напарник. I will show up for my scheduled appointments. Я буду приходить вовремя на запланированные мероприятия и встречи. И стоит там время, дата и подпись. And then Николай, my counselor. Например, Николай, мой консультант. As the Genesis counselor or accountability partner, however you want to. Как вы назовете, или консультант, или напарник, который за мной наблюдает. I, Николай. Николай. Agree to. Пишет, я Николай. Agree to confidentiality. Соглашаюсь. With all the information that I give to you. С принципом конфиденциальности в отношении всей информации, которую я ему дам. With the exception. С одним. Of the following people. С одним исключением, которое касается людей. Now who can Nikolai share information with about me? С кем Николай может поделиться информацией обо мне? Кому я разрешаю делиться информацией? С кем? Команда. The team. This is different. Нет, это другое. I understand what you're saying. That's exactly what I said. You're absolutely right. Это я вам говорил уже, да. Это то, что я вам говорил. Up until now we've been talking about inner rehab. Мы говорили до этого о реабилитационном центре. But let's say he's not a не консультант, а он мой напарник, который за мной наблюдает. Maybe. Может быть. Свой спонсор. His sponsor. Sponsor? Да, спонсор. Но он своему может спонсору сказать. Ну, пастор. Пастор. This is up to y'all. И это дальше, это уже сами решаете. Who knows me better than anyone else? Кто знает меня лучше, чем кто-либо другой? Other than God. Who knows me better than anybody else? Кто знает меня лучше всех? Жена. Wife. Alright. Here's the deal. Вот чем дело. Not only do I have a list of symptoms. У меня не просто есть список симптомов. That I'm going to tell my accountability partner about. О которых я буду рассказывать своему напарнику. I'm going to tell
My AA sponsor. Я также буду рассказывать своему спонсору, который может быть является моим также напарником. I'm going to tell my pastor. Моему пастору. And I'm going to tell my wife. И жене. Because that's my team. Что, это моя, said the right это word моя team. Команда. Ты правильное слово употребил. Это this есть моя команда. People, this is my relapse prevention team. Это моя команда по предотвращению моего срыва. Because these people will see changes. Потому in что me. Эти люди увидят изменения, которые во мне происходят. And each of these people и каждый из них have the other one's phone number. Their phone number. Each one. The, each one of these has everyone else's phone number. И у каждого из них есть телефоны всех остальных. Okay. And what are they going to do with those они, phone numbers? И что они сделают с этими телефонами? Они перезвонят, собирают информацию. Они вступают в договор против меня. They start to arrange an intervention. Intervention. They try to say something on me. Планированная вмешательство. Plan something on me. Plan something. Ну просто. They're gonna save my life. Начнут да что-то насчет меня планировать, потому что они хотят спасти мою жизнь. Because the number one symptom of what's wrong with me is denial. Потому что симптом номер один, который у меня есть, это отрицание. So I will give them, and Gorski does this, and my guy does я this. Я дам им, и Горский об этом говорит, и Майк Дай об этом говорит. I'll bring the workbook from Gorski. Да, я принесу после перемены рабочую тетрадь по Горскому. But it's the same as this. Ну, здесь то же самое написано. Я не спроси его, все-таки жена последняя. His wife. I hope so. Я надеюсь, что она последняя будет. I hope it's the last. Потому что если первая жена, то задача. Because if the wife will be the first, может быть застись. The thing may not work out. Жена же не. I'm not worried about that. Я об этом не волнуюсь. Могу я спросить, слушай, это получится, ну, я разговариваю с человеком, подписываю о том, что я не буду разглашать, ну, как лица. Слушай. I talk to a person, I agree about the confidentiality. Да. Кроме вот этих троих, чтобы не самому не сгореть. In order for me not to burn out, what? Yeah, it's order, in order for me to stay sober. Да, для того, чтобы я остался. Только я его ставлю в известность. Alright, here's the deal. You have these cards. Y'all do this? У вас есть такие вот карточки? No. Нет. Alright. On the front of the card, it's got my name. На лицевой стороне этой карточки написано мое имя. And the date. Дата. And it says, if you see me in dry relapse. Есть и написано сверху. Если ты увидишь меня в сухом срыве. Or in full relapse. Или в настоящем срыве. I give you permission to contact my accountability and intervention team. Я тебя, ну, короче, ты должен связаться с членами моей команды по наблюдению и интервенции. Самая метка, короче. And it has a space for pastor. Там место so есть right? Для имени телефона пастора, spiritual advisor, духовного наставника, 12-step sponsor, спонсора по 12 шагам, and other. И кто-то еще. Which would be the one? Это будет жена у меня. It's got their address, адреса, and it's got their phone number. Телефоны. Wow. And I have four of these. У меня четыре таких есть. And I give one to each. Я дам вам каждому по одному. I put it somewhere. On the other side. Положите их где-нибудь. А на другой стороне написано. Triggers. Триггеры. Relapse behavior. Виды предсрывного поведения. These are the things that they're looking for. А вот чего эти люди будут во мне искать. This is what makes it brilliant. I get chills because I get so excited about this. Вот что делает все это дело настолько классным, что у меня аж мурашки по коже, насколько это все круто. So it's got a place for six symptoms. Здесь шесть симптомов. Then it's got discouraged old behavior and a list of old behavior that I'm trying to quit.
Там написано, я стараюсь избавиться от старого поведения и список из видов старого поведения. And then it's got a place for encourage new behavior. Здесь написано, я стараюсь приобрести новое поведение и дальше список видов нового поведения, которые я хочу приобрести. Now, a case could be made. Может так случиться? That I am taking away my responsibility and giving it to somebody else. Что я возьму и свою ответственность как бы отдам кому-то другому. Yeah, I'm not working my program. I'm asking you to work. Я не хочу работать по своей программе. Работаете вы по моей программе. Is that true? Так или нет? Правда? Могу ли я? Конечно. A case could be made. Можно так сделать. What I think I'm doing. What Gorski says I'm doing, what Mike Dye says I'm doing. Я делаю, и что говорит по этому поводу Горский и Майк Дай? It's just the opposite. Это совсем обратное. That I'm doing everything я делаю все, что я могу, чтобы остаться трезвым. Я использую каждый инструмент, который есть у меня в наличии, чтобы помочь себе остаться трезвым. Понимаете? Потому что эта болячка всегда будет говорить мне, что у меня нет никакой болячки. Time. Is it really? Да. Yeah. All right. Thank you. Хорошо.